Так, вот, собственно, разговор. Почему свисят поликлиновые ремни? Причина как бы банальна, но устранить ее довольно проблемно. В общем, причина в износе самого шкива, как правило, ведущего. Так, вот видно. Вот, то есть ручьи вот эти должны быть 40 градусов. Четкие прямые вот эти наклонные поверхности. Они должны быть прямые. И угол, еще раз говорю, должен быть 40 градусов. А здесь вот сейчас видно, что там какие-то радиуса. То есть получается, как ремень не натягиваем, он работает как плоский. Ставишь новый ремень, он съедается и все равно свистит. Вот, то есть даже новый ремень при натяжке он не может работать нормально. Потому что, еще раз говорю, угла зацепления нормального нету. Вот, ну, метод борьбы с этим один, это протачивать шкив. Что мы сейчас, собственно, и будем делать, кстати. Вот, ну, проблема в том, что я забыл дома электронный штангель, который я использую в таких случаях, как УЦИ. Вот, так что, кстати, индикатор у меня. Индикатор есть, но у меня здесь штатива нету. А то можно было бы хотя бы механическим 10-миллиметровым индикатором бы это сделать. Так что придется сейчас мурыжиться малый продольный. Так, значит, вот таким манером он у нас зажат, шкив. Там оправка проточена с одной установки. И вот так он поджат. Таким манером. Вот. Так, значит, 3 ручья мы уже проточили. Вот видно. Так, сейчас. Ну-ка. Подсвети-ка нам. Так, ты где там? Так, вот видно. Вот это нормальный здоровый профиль. То есть клин получается 40 градусов. Цеплять будет отлично, как положено. А вот видно, вот он поношенный. Видно там радиуса. Такая хрень. Шкив чугунный, кстати, этот. Это какой-то из дешевых. Я не знаю, в каких подвалах их делают. Материал говёный, прям сыпучий чугун, не знаю какой. И, кстати говоря, когда изначально его шкив этот купил, его, значит, переделал, вот этот вот эксцентрик поставил. Вот, покатался, он у меня свистел. Вот, у меня были большие глаза. Почему свистит? Ну, короче, стал разбираться, а вот эти ручьи не 40 градусов, а что-то там 47, почти 50. Такой ужас. Но я его, конечно, проточил под 40 градусов. Он у меня отработал нормально, отлично. Ну вот, лет сколько, наверное, 8, что ли, я на нем проездил. И вот последние года 1,5-2 он начал свистеть. Но пришло время ему взбодриться, так сказать. Вот. Такая штука. Так, значит, смысл в чем? Так, резец у нас вот он заточен под 40 градусов. Точил по микроскопу его опять. Вот, там кончик радиусок у него, как положено. К сожалению, таких сменных пластинок не существует. Например, ромбических под 40 градусов. Все перерыл, вообще никаких. Увы. Такая же было бы удобненько. Вот, поэтому приходится самому точить. Ну да ладно. Вот. Так, значит, как говорил, значит, никаких УЦИ сейчас нету из штангелей, никаких индикаторов. То здесь ставим 0. Вот, выставляем малую продольную под 0 градусов и по лимбу малый продольный в соответствии с ценой деления лимба вперед. Вот, у ремня ПК, у профиля ПК шаг ручьев 3,56 мм. Вот, а заглубление 3,45. Кстати, разобрался я. Оказывается, у меня вот этот планшет, вот, на котором пишу, это Huawei, подлец. 8-ядерный какой-то. 7-дюймовый.
Не помню, как называется он там. Ну, короче, он картавый. Вот записываю на нем, прослушиваю себя, я прям картавлю, как, блин, Вот, интересно, что будет. Вот такая падла. Я думал, это YouTube, а это планшет. Вот такая хрень. Так, вот так должно быть. Вот так должно быть. Так, ну-ка. Фокус мне. Во. Вот так и должно быть. Поэтому так стало. Так, все.